Та разные, всегда разные. По настроению. Ну, то есть какая-то тема надоела, я переключаюсь на полностью противоположную. То есть если фигуратив, делаю абстракцию. Вот. Абстракция надоела, делаю фигуратив. Все равно есть энергия и там, и там, независимость от того, что ты рисуешь, а сама энергетика цвета. Ну это тоже не нравится обычному населению. Вот если твоя работы не нравится, там на улице выказываешь и не нравится, значит ты попал в современное искусство. Ну сейчас социальное, сейчас навязывают социально. Вообще искусство всегда было заказом, то есть сейчас заказ на социальное искусство. В современном искусстве мало эстетики очень. Там больше просто давление на эмоции и все. Негативную или позитивную. А такого эстетического наслаждения не несут. Ну, очень мало. живописи вообще почти мало. Такое, что можно повесить и так каждый день на нее смотреть. Где присутствует живопись, а нету то есть, пустоты такой, Это как в концептуализме, допустим. Там же аж пусто. Только фраза, идея и все. Больше ничего нет. Ну, оно такое пустоватое не Когда пустота, тогда -то сил больше и работаешь лучше. Когда сидишь много народу, оно забивает, чакру забивает.